l'importance И я бы хотела подчеркнуть значимость de la présence du CESO aujourd'hui. то значимое место, которое занимает вот, французская школа СЭЗО, Au sein de cette école d'ostéopathie de Saint-Pétersbourg. вот, ту значимость, которую придает СЭЗО своим приездом в эту школу в университете. Car dans le domaine de l'ostéopathie, в области остеопатии, malheureusement, к сожалению, il y a parfois des structures animées par des ambitions personnelles. Иногда мы сталкиваемся с тем, что возникают школы или какие-то структуры, руководители которых часто движимы только своими амбициями. Dont l'ostéopathie n'est qu'un vêtement, en fait. И где, к сожалению, остеопатия – это всего лишь, так сказать, в большей степени название, чем истинное. Ça peut paraître prétentieux. Может быть, покажется вам несколько претенциозным то, что я говорю. Mais ma présence ici Но мое присутствие здесь est tout à fait significative это очень значимо, l'excellence потому что de votre école. Я считаю вашу школу совершенно великолепной. Et je suis, tout comme mon confrère Raphaël, И вот я, и как мой коллега Рафаэль, ravi d'être là aujourd'hui. Очень счастливы, что мы оказались в этой школе. Simplement pour échanger. И это все только для того, чтобы обменяться взглядами. Certains d'entre vous continuent d'apprendre. Кто-то из вас продолжает и будет продолжать еще. Mais je vous rassure, je continue d'apprendre aussi. Но я вам должен сказать, что вы, поверьте, я тоже до сих пор продолжаю учиться. Et je crois que c'est précisément И à я думаю, travers что именно des structures qui sont rigoureuses, вот именно посредством взаимоотношений qui sont capables серьезных школ de dire honnêtement, on ne sait pas. Честно сказать, этого я не знаю. Mais dire on ne sait pas lorsqu'on n'a mis aucun moyen pour savoir. Но говорить я не знаю и при этом не вложив никаких усилий в то, чтобы что-то познать, n'est pas une démarche très héroïque. Это не слишком-то героический поступок. Donc voilà ce que je voulais vous dire. Вот это я хотела сказать своим прямо. Et j'espère que nous aurons une Я collaboration очень надеюсь, что у нас fructueuse. будет очень плодотворное сотрудничество. Voilà. Bien. Alors, mon exposé aujourd'hui, Сегодняшнее мое занятие, c'est de vous amener à une réflexion целью его является привести вас к размышлению sur l'intérêt des manipulations интересе к манипуляциям, structurelles assistées к структуральным, так сказать, сопровождаемым, issues de la prise en charge которые исходят из того, que l'on peut apporter à l'enfant мы можем сделать в ou à работе l'adolescent. с ребенком или с взрослым человеком. Là aussi, Здесь опять же j'ai voulu souligner я хотела своими фотографиями подчеркнуть, que nos deux villes sont assez comparables что наши города вполне сравнимы, tant en termes d'architecture как с точки зрения qu'en termes архитектуры, culturels. также с точки зрения культурной. Et mon seul regret, c'est de ne pas maîtriser le russe. И единственное, о чем я сожалею, что я не говорю по-русски. Alors, pourquoi ce sujet sur les manipulations structurelles assistées? Почему я взял вот эту тему манипуляции? Vous avez le directeur du CESO. Вот это перед вами как раз есть директор СЭЗО. Et c'est précisément lorsque j'ai regardé cette photo il y a quelques années, И надо сказать вам, что именно когда я смотрела вот на эту фотографию, après des études, несколько лет назад, после всего моего обучения, que cela m'a frappé de voir это меня поразило, en fait les hyperlaxités existantes. вот эту эластичность, которая существует. Et lorsque nous prenons en charge un patient И когда мы начинаем работать, qui a des hyperlaxités naturelles, у которого есть вот эта
rien n'est plus difficile Нет si l'on ничего doit faire une manipulation сложного, когда вы хотите сделать какую-то манипуляцию ему. que de bien fixer Самое сложное – les это leviers. зафиксировать рычаги. Alors, pourquoi un tel sujet aujourd'hui? Почему сегодня перед нами Je suis parti de l'enfant parce que vous allez confronter шел от, так сказать, ребенка, à l'enfant, à l'adolescent, потому что у ребенка, у взрослого человека et que la démarche и structurelle que l'on peut amener И вся наша структуральный подход, который мы Chez можем l'adulte. использовать у взрослого человека, aura un effet beaucoup plus important оказывает значительно большее, так как бы, влияние, или surtout прежде que всего la caractéristique de l'enfant par sa laxité вот на характеристику вот этого ребенка, который за счет своей, так сказать, эластичности, est souvent ou trop souvent considérée и за счет этого очень часто его оценивают. comme un adulte en miniature. Часто на ребенка смотрят как на взрослого, но в миниатюре. En revanche, И поэтому l'adulte, взрослый человек, lors de la prise en charge de certaines pathologies du часто, rachis, когда мы рассматриваем целый ряд каких-то патологий на позвоночнике, peut conserver un certain nombre сохранять d'éléments определенное количество элементов, qu'il a acquis au cours de sa croissance. которые он приобрел в процессе своего развития. Pour bien comprendre les données du problème sur Чтобы хорошо понять вот эти данные, les techniques manipulatives assistées, что касается вот этих манипуляционных et je vais être très court dans mon exposé pour plus être dans la pratique avec vous, я в своем теоретическом подходе постараюсь быть наиболее кратким, чтобы больше внимания уделить практической стороне нашей с вами работы. on commence par le raisonnement sur la croissance, Мы qui est начинаем l'augmentation наши размышления с точки зрения роста, des dimensions de l'organisme, когда увеличиваются размеры всего организма человека, qui se caractérise par des données quantitatives, которые характеризуются в количественных. qui est l'augmentation de la taille du sujet, Это прежде всего увеличение роста, l'augmentation de la taille des organes увеличение размера органов et l'augmentation du poids d'un organe и увеличение ou du sujet веса lui-même. какого-то отдельного органа или самого пациента. Deuxième problème Теперь вторая que l'on va intégrer dans nos raisonnements sur la manipulation, в наших размышлениях об pour манипуляции, qu'il y ait maturation, для того, чтобы было il faut qu'il y ait croissance. для того, чтобы человек должным образом созревал, у него должен происходить рост. Et un tissu ou un organe, en fait, va se modifier Или орган, они меняются, pour модифицируются, acquérir d'autres possibilités de fonctionnement для того, чтобы суметь приобрести другие возможности функционирования, et que l'on rentre sous le générique données qualitatives. и которые мы включаем в раздел уже качественных, да, данных. Ce qui va faire la différence Разница et la prise en charge qu'on peut être amené à faire aussi bien chez l'enfant que chez l'adulte и то, что должно обращать наше внимание в работе как на детях, devra так и tenir на compte взрослых. effectivement de la maturation sexuelle, Естественно, в периоде созревания Décartilage. внимания, des cartilages de conjugaison, а также и, следовательно, всех генитальных органов, а также всех et ainsi вещей, que les muscles. также мышц. Et en fait, И on se rend compte мы que la croissance отдаем n'est себе pas un facteur отчет, что régulier, рост это не какой-то mais фактор, progresse par bond. он идет плавно, а его прогресс имеет скачкообразный характер.
Par exemple, on sait qu'à l'âge de 2 ans, Мы знаем, ou что 3 в ans, возрасте 2-3 лет la tête et le cerveau sont голова pratiquement arrivés практически подходят à la maturation, к своему, так сказать, созреванию, alors que зрелости. la croissance globale du corps, Глобальный рост тела qui vont être sous la dépendance des organes de reproduction, зависит от развития репродуктивных органов, va être une exponentielle идут вот по et qui se fait par bonds successifs. И это следует такими вот последовательными скачками это происходит. On le voit très bien d'ailleurs pour les enfants de 12-13 ans. И вот мы с вами все наблюдаем, что у детей примерно Ils ont des grands 13 segments лет, de membres у них supérieurs et inférieurs, нижних и личных конечностей очень развиты, они достаточно avec un thorax а при этом qui n'est pas encore грудная клетка, développé. которая еще недостаточно развита. Et c'est précisément à ce niveau que Именно на этом уровне tout moyen de fixer un levier средства фиксации каких-то рычагов relève de parfois de la mission impossible. иногда оказываются для нас невозможными. La macro-croissance. Alors, je vais aller assez vite parce que c'est des choses que vous connaissez. Я, конечно, буду все это быстро, потому что вы, в общем-то, это знаете. On sait qu'il y a un gap de taille d'environ 1,35 m entre la taille du nouveau-né et la taille adulte. Мы знаем, что разница в росте между новорожденным и взрослым человеком примерно 1,35 м. Et on sait que cette croissance И мы знаем, что est вот этот dissociée рост диссоциирован entre le membre et le tronc, между конечностями и туловищем. le membre supérieur droit, membre supérieur gauche, Правая и левая нижние membre inférieur droit, также membre нижние inférieur gauche, конечности, правая и левая. et c'est ce qu'on appelle en И fait это то, что мы la называем, loi de Godin, это закон Годен, gémeaux-déienne. Годена, закон Годена. Donc la croissance du tronc, elle est cadencée de façon rythmique. Вот рост туловища проходит ритмично, Sur 3 périodes, и этот рост разделен на 3 периода. particulièrement rapides les 5 premières années de vie, Достаточно быстро первые 3 года, 5 лет, простите, жизни, la croissance du tronc est d'environ une vingtaine de centimètres, примерно 20 сантиметров. plus lente entre 5 et 10 ans, Далее медленнее идет этот рост от 5 до 10 лет. puisqu'elle n'est que de 5 à 8 centimètres, И в этот период И увеличивается от 5 до 8 сантиметров, но une accélération происходит резкое ускорение à partir de 10 с ans 10-летнего момента до au moment de la puberté, возраста, до пубертантного возраста. en sachant qu'elle démarre Помня plus tôt о том, chez la petite fille что у девочек это начинается раньше, que chez le чем garçon. у мальчиков. Et cette croissance, И этот рост par cette accélération, за счет ускорения, акселерации, est la caractéristique это является chez характеристикой la femme у женщины, d'une laxité у нее эластичность возникает, naturelle, такая естественная эластичность, mais qui n'a aucun critère comparable à la laxité que pourrait avoir un garçon du même âge. но которая при этом не имеет ничего общего с той, так сказать, эластичностью, которая могла бы быть у мальчика этого же возраста. Dans la réalité, В реальности ça, on sait que l'ossification, мы знаем, что окостенение elle est plutôt chez la fille у девочек происходит que раньше, chez le garçon, чем у мальчиков, que le pourtour du distel cartilagineux au niveau du corps vertébral Хрящевая часть относительно вертебрального тела est complètement formée à 11 ans chez la формируется у fille, девочек к 11 годам, 11 лет, 11 месяцев, 11 месяцев, 11 годам, 11 лет, 11 месяцев, 11 годам, 11 месяцев, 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 11 месяцев,
14 ans у мальчиков chez le garçon, к 14. et vous avez l'évolution de la plaque cartilagineuse И происходит эволюция вот этой хрящевой пластины, qui va répondre à la sollicitation соответствовать secondaire de l'embryogenèse, вторичному эмбриогенезу, ce qui fait que la longueur du corps vertébral к тому, что высота и длина вертебрального sera à ce тела moment très richement vascularisée. будет в этот момент богато васкуляризирована. On a été capable Мы смогли d'établir des performances построить таблицу segment par segment, вот отдельных сегментов aussi bien en flexion qu'en по extension. флексии, так и в экстензии. Ici, sur ce tableau, Вот здесь на l'appel этой danse, таблице c'est по танцу l'âge это возраст avec и la mobilité segmentaire, et on voit que показана сегментарная подвижность. jusqu'à 25 ans, Вот до 25 la лет mobilité segmentaire подвижность de сегментарная cette structure этой структуры. est 3 fois plus importante Видите, в 3 que sur la раза période qui больше, va suivre, чем в следующий период. et qui va rester en fait И дальше, en plateau видите, остается уже на Et таком ce, одинаковом. quasiment jusqu'à la fin de la vie. И примерно он становится одинаковый уже до конца жизни человека. Et c'est vrai pour toutes les И constantes, это справедливо для всех констант, à une exception за одним pour le исключением, segment L3 что касается et le segment сегмента L1, L3 и L1. L3 étant Видите, une vertèbre cinétique это кинетический et позвонок, L1 étant une vertèbre pivot. а L1, вы знаете, что это стержневой, это сегмент пивот. Et on obtient, sur le mouvement global, И мы получаем, если мы рассматриваем глобальные de движения, la flexion то à в l'extension, флексии и в экстензии, un certain nombre de performances то, видите, есть определенное, мы получаем итог, relativement который importantes относительно значимый en L5 et S1, на L1, L5, S1, mais en valeur absolue, но если c'est le смотреть segment в абсолюте, L4, L5 то L4, qui a L5 le plus de mobilité. имеют больше всего подвижности. Это говорить в абсолютных цифрах. Pour monter И là, дальше, à une réduction как вы видите, поднимаясь вверх au по niveau шкале, происходит уменьшение de la charnière. вот этого снижения вот этого деятельности этого шарнира. Alors, dans la croissance du membre inférieur, Теперь в росте нижней конечности il peut y avoir une croissance du происходит membre inférieur рост нижней конечности, que si il y a une pression если есть qui s'exerce которое sur les будет cartilages de conjugaison. на вот эти вот хрящи. Cette pression va Это permettre à l'os давление будет позволять кости de pousser en longueur, толкать в длину, mais également но en также, épaisseur, и оно также и в толщину. et par notre fait que nous sommes soumis à la gravité, Но помня о том, что мы все подвержены силе va тяжести, entraîner земного притяжения, au niveau de la на уровне, colonne lombo-pelvienne на пояснично-тазовом отделе des adaptations будут происходить адаптации, qui ne seront que la conséquence которые будут являться всего лишь следствием de ces poussées successives. вот этих последовательных как бы толчков. J'y reviendrai un peu plus tard. Là également, c'est un autre tableau Иная таблица схожая, qui permet de comparer которая позволяет сравнить entre le périmètre crânien
диаметр черепа, le poids, вес, la taille рост debout, в положении стоя, la taille assise рост в положении сидя et le segment и inférieur нижний сегмент à la naissance, в рождении 5 ans, 5 10 лет, ans, 10 лет, que vous, и видите здесь de la naissance от jusqu'à рождения 10 ans, до 10 лет, la montée en puissance вот se constitue d'emblée les 2-3 premières années. Ce que je вот vous в ai dit tout à l'heure. основном, видите, происходит как раз в первые 3 года более значимое, да, увеличение. En revanche, le А в poids свою очередь, что касается веса, то va se stabiliser dès lors qu'il n'y a pas стабилизируется, de surcharge pondérale, поскольку нет перегрузки за счет веса. et on passe И de la naissance от à 10 ans рождения к возрасту à un 10 лет, coefficient 10 en fait. видите, коэффициент примерно 10 раз, да, здесь. Ce qui est intéressant, Что для нас тут интересно, c'est que la taille debout что рост положения nous стоя intéresse peu par rapport нас à la мало taille интересует assise. по сравнению с ростом сидя. Et c'est précisément ce que nous faisons, nous, ostéopathes, И это вот как раз то, что lorsque мы nous voulons остеопаты corriger, делаем, когда мы хотим произвести коррекцию, bien sûr, dans la globalité de l'individu естественно, debout, on естественно, va voir un certain nombre d'anomalies, естественно, в глобальном подходе к человеку mais стоя on doit мы видим raisonner определенное количество каких-то там у него Sur, аномалий, non но pas мы un должны rachis debout, обязательно также рассматривать и не только позвоночник в mais положении un rachis стоя, assis. но и позвоночник Et в положении сидя. je le montrerai tout à l'heure. И сейчас это будет вам показано. La croissance du membre supérieur, c'est pareil que pour le membre inférieur, Рост верхней конечности, ну, то же самое. en sachant qu'au membre supérieur, la cadence est plus importante jusqu'à l'âge de 5 ans. Pourquoi? Значимость, вот значимое развитие именно до возраста. Parce que notre développement cérébral, Поскольку наше церебральное развитие, vous savez, la représentation somatotopique de вы знаете, notre соматотропическое представление, fait que nous avons une main qui est hypertrophiée, у нас одна рука гипертрофирована, donc le membre supérieur, et on dit d'ailleurs, и часто certains говорят, ostéopathes disent некоторые говорят, que la main что est рука, en contact, en relation avec le cerveau. что рука находится, так сказать, в непрерывном контакте с черепом, с мозгом. Да? D'où le fait que la croissance du membre supérieur Откуда как раз и результат того, что est beaucoup рост plus important значительно более значимый que le membre inférieur. в верхней конечности, чем, так сказать, нижней конечности. Vous avez tous pratiqué des techniques manipulatives sur le rachis. Вы все уже, конечно, делали манипуляционные техники на позвоночнике. Que ça soit sur le rachis cervical, Будет ли это шейный отдел, le rachis thoracique, грудной, le rachis lombaire, поясничный. et il vous a certainement été révélé des difficultés И вы, конечно, определяли сложности à monter chez certaines personnes très facilement des leviers, что у некоторых людей вам легко, а у некоторых очень сложно сделать вот эти рычаги. En revanche, chez d'autres personnes, on a le sentiment que lorsqu'on monte ces leviers, А мы знаем, что у некоторых людей у нас возникает такое ощущение, что когда мы создаем рычаг, il n'y a aucune possibilité что просто вот невозможно de faire une mise en tension au risque напряжение, d'aboutir à une rupture. потому что мы чувствуем, что возникает риск разрыва ткани. Et pourquoi? Parce que А почему это dans происходит? le pic de croissance, Потому что на пике entre la naissance развития, от et рождения
jusqu'à l'âge de 16 ans, возраста 16 лет il y a un investissement métabolique et énergétique extrêmement important происходит очень значительное метаболическое, qui se caractérise par et énergétique. энергетическое и метаболическое развитие очень значимое, Avec une caractéristique, у c'est которого есть qu'on produit характеристика 1 kg de calcium pour justement combien de temps? entre la naissance et 15 ans. От рождения до 15 лет наш организм происходит килограмм кальция. Ensuite, dès que la puberté, А далее, как только вот возраст c'est là où au cours de la puberté, il n'y a plus de croissance réellement staturale, уже не происходит такого значимого роста именно mais une croissance pondérale, puisque но скорее идет накопление массы, то есть вес увеличивается. on prend, lorsqu'on est adolescent jusqu'à l'âge adulte, à peu près От возраста пубертантного до 5 пожилого kg par an. приблизительно Et la question que nous devons nous poser, s'agit-il de 5 kg de structure musculaire И мы задаем себе вопрос, что мы набираем по 5 килограмм мышечной массы, ou sommes-nous dans un développement pondéral où il n'y a que en fait de la structure graisseuse? или же это вот тот вес, это сплошная жировая структура. Et c'est précisément И dans ces именно dissociations вот qui в peut exister этой диссоциации может que l'on observe des быть difficultés как à раз réaliser вот и заключается для нас сложность nos techniques qu'on serait amené à faire. выполнения наших техник. Pour finaliser et être plus dans le raisonnement pratique que théorique, Но для того, чтобы быть больше, так сказать, практиком, чем теоретиком в наших размышлениях, au départ, à la нужно сказать, naissance, что вначале, с рождения, l'enfant n'a rien d'osseux. у ребенка, так сказать, нет ничего костного. Ce n'est qu'une pavé, mosaïque, pardon, Можно сказать, de cartilage. что это какой-то набор мозаики. Et c'est précisément les cartilages de croissance qui font Именно вот эти клещи, le gain de la taille, они определяют рост человека. et il y a 1000 cartilages à surveiller. И нужно, так сказать, необходимо наблюдение за 1000 En sachant que клещами. ces cartilages de croissance Что вот эти клещи роста, démarrent dans они, la vie intra-utérine, au 3e mois, они начинают развиваться во внутриутробной жизни et se 3-го terminent месяца внутриутробного и vers l'âge de 15 ans. заканчиваются к возрасту 15 лет. Et l'atteinte, qu'elle soit embryonnaire Будет ли ou par la это suite d'un повреждение, ou plusieurs cartilages, будет ли это повреждение, скажем, peut внутриутробной totalement remettre en question или нескольких клещей, la morphologie может сразу подвергнуть et la longueur de l'os, или морфологии, и даже длине que ce кости. soit un os court, Будет ли это относиться un к os long короткой кости, длинной кости, ou un os plat. или же это будет плоская кость. Bien. Deuxième point, c'est l'ossification. Теперь вторая точка – это окостенение. On sait que sur les os longs, les corps vertébraux Мы et знаем, les что crânes, длинные кости, вертебральные тела и череп. cette ossification n'est possible Окостенение возможно que только par la perfusion за счет перфузии d'une artériole dans le cartilage в хрящ, et qui va assurer l'oxygénation et la nutrition. будет обеспечивать питание и насыщение кислородом. Et ce que je vais vous dire est très important. И то, что я вам сейчас скажу, это очень-очень важно.
ces artérioles, вот эта артериола, dès que leur rôle как только их роль est dévolu à la croissance et à l'ossification развита при росте и окостенении, est terminée, и когда их развитие заканчивается, va également, par des collatérales de ces petites artères, за счет малых прилегающих артерий, assurer это également будет также обеспечивать les échanges обменные процессы sanguins entre le tissu osseux в крови, как между костной тканью, et так и les tissus de voisinage, qui peuvent и être все les ткани, muscles, окружающие les fascias. эту структуру. Это могут быть мышцы, это могут быть фасции. Et on verra que dans И мы с вами увидим, l'examen clinique, что когда un мы adulte наводим клиническое avec une raideur segmentaire человек, взрослый человек, если у него есть какая-то сегментарная ригидность, eh bien, c'est souvent то une modification часто ou une происходит anomalie de cette perfusion изменение или возникновение аномалии вот этой перфузии, qui va entraîner cette espèce de raideur за собой возникновение вот этой ригидности, et qui va modifier un certain которая в nombre, свою очередь будет модифицировать de critères mécaniques. целый ряд механических факторов. Alors, si on s'intéresse à la pathologie orthopédique, et ce qui va nous servir de support Если maintenant мы pour la будем pratique говорить теперь уже chez о l'adulte, практике, в чем у нас как бы наши ортопедические наблюдения могут нам помогать в нашей каждодневной практике. la première des choses, c'est que l'enfant soit sportif ou pas, Будет ли этот ребенок спортивным или не спортивным? les pathologies que l'on rencontre sont des pathologies du cartilage. Патологии, с которыми мы сталкиваемся, это патологии хрящей. Cela se voit dans les accidents aigus, les traumatismes importants, Это мы наблюдаем при острых повреждениях, то есть при травмах. Par contre, Но il existe существуют des accidents какие-то травмы или какие-то несчастные que l'on nomme à bas bruit, qui sont extrêmement discrets, которые, как мы называем, тихие. qui ne Они sont pas douloureux, оказываются, как бы незаметные, поскольку они не болезненные, qui n'engendrent pas de boiterie, etc., etc., которые не ведут к тому возникновению, скажем, хромоты или каких-то таких вот серьезных повреждений. mais Но, qui va avoir но, un retentissement à l'âge adulte, но которые проявятся у этого человека уже во взрослом возрасте avec des modifications axiales. с изменением оси Enfin, и chez l'enfant, у ребенка toute sollicitation à travers le muscle включение или воздействие посредством мышцы fait que le cartilage apophysaire, приводит к тому, что апофизарный хрящ, qui est le lieu d'insertion который des tendons, является местом прикрепления сухожилия, eh bien, sont responsables является des ответственным sursollicitations chroniques. за то, что хронически он включается в этот процесс и участвует в этом Je хроническом. vous donne un exemple. Просто пример, чтобы лучше было понятно. Qui n'a pas eu un jour une lombalgie? У кого из нас не было хоть раз люмбалгии? Un matin, un soir, Утром, вечером, à notre âge, on в fait du sport, определенный возраст, или там, когда вы занимались спортом. et puis on découvre d'un mouvement tout à fait banal, И вдруг потом, при каком-то совершенно простом on движении, sent son organisme чувствуем, что наш douloureux, организм, contracture. мы чувствуем, какой-то возникает вдруг боль, контрактура. Alors bien sûr, on va voir l'ostéopathe, Естественно, что мы делаем? Мы идем к qui остальному. voit que
les leviers И он видит, sont что déstructurés. рычаги деструктированы, L'ostéopathe l'examine et puis остеопат нас pratique осматривает, une manipulation потом он делает манипуляцию, et le patient va bien 10 minutes. и пациенту за 10 минут становится очень хорошо. Et ça va être récurrent, on va dire. La question c'est pourquoi Но тут возникает вопрос. y a-t-il une récurrence? Eh bien, Референс- répétition. Но через некоторое время у него это может опять повториться. И так это может много раз. Встает вопрос, почему это повторяется? Dans les techniques manipulatives, В манипуляционных техниках, j'imagine que vous connaissez а les я techniques думаю, Frayette, что вы знаете техники вот Фрейда, Frayette, qui est totalement abandonnée en France, которые во Франции теперь совершенно totalement забыты, abandonnée. забытые техники, Il y a la nomenclature britannique, поскольку у нас сейчас используется уже английская номенклатура, avec les systèmes de levier minimum et de levier combiné. мы называем это малый рычаг или комбинированный рычаг. Et vous savez, les Français А вы знаете, что ne французы, font jamais rien comme tout le monde они никогда не любят делать, как все остальные. et ont associé aux techniques И, britanniques и, sur la они так, nomenclature и тогда в номенклатуре к английской номенклатуре они там добавили, les techniques de Mitchell они добавили к этому митчелловские техники, afin, dans la manipulation, для того, чтобы в манипуляции d'intégrer la mise en tension интегрировать введение в напряжение par un travail за actif счет du активной patient. работы самого пациента. Et c'est toute la comment dirais-je, l'intérêt de cette technique, И в этом-то как раз и c'est que заключается lorsqu'on a parfois du mal à faire une mise en tension когда бывает нам sur un сложно segment ввести в напряжение et qu'il nous какой-то échappe, сегмент, как бы он ускользает il из нас, suffira de demander то au patient, достаточно попросить пациента, mettons, d'appuyer comme например, ceci, вот давить, вот, Et скажем, в данном случае. vous allez focaliser И votre action тогда вы локализуете свое sur la воздействие на структуру, sans générer au niveau des muscles при этом не une adaptation qui va parfois dépasser при этом votre mise en выводя tension. какую-то адаптацию мышц, которая превзойдет ваши действия. La manipulation structurelle. Структуральная манипуляция. C'est un geste spécifique, Это специфическое действие, contrôlé, контролируемо, dont le but est de restaurer целью которого la является mobilité восстановление du ou подвижности des mouvements mineurs perturbés. одного или нескольких минимальных нарушенных движений. Qu'est-ce qu'un mouvement mineur? Что такое малое движение? Si je demande à Larissa Если у меня de попытка faire ceci, сделать вот такие движения, c'est un mouvement majeur. это большие движения, да? D'accord. которые мы называем. Le mouvement mineur, А минимальное c'est le движение, shift, вот, это c'est les distorsions qu'il y a, это shift translation, трансляция, qu'il y a au sein de l'articulation. которая происходит внутри самого сустава. Et toute altération И любое d'un mouvement mineur изменение вот этого минимального, малого движения, да, va imposer aux muscles будет навязывать или определять для мышцы un travail considérable. какое-то выполнение какой-то значимой уже работы. Ce qui fait que le И muscle в итоге придет к тому, что мышца va augmenter son activité gamma, усиливать свою активность devenir и будет tendu, становиться fibreux, фиброзированной. et quoi que vous vouliez faire dans la manipulation, И что бы вы ни хотели сделать при этой манипуляции, le muscle sera toujours dominant. мышца все равно по-прежнему будет доминировать. D'où l'intérêt d'intégrer
les techniques и assistées, вот эти вот дополнительные, так сказать, техники, et vous allez vous-même, entre vous, и вы вот сможете между с вами prendre le poignet de votre voisin, взять, например, запястье вашего коллеги, de placer votre main положить simplement comme ça et de lui demander de lever la main, de baisser. Et vous sentez très bien que lorsque on fait ce mouvement, l'effort qui est demandé est tout à fait discret. Maintenant, discret. L'effort est... И что усилие, оно такое почти что неощутимое, да? Maintenant, vous allez prendre le poignet Вы будете захватывать. et vous allez serrer. Сильно, вы его сжимаете сильно, так сильно, очень сильно. De sorte que vous Так, чтобы limitiez les paramètres mineurs. вот эти минимальные параметры. Demandez à votre camarade Вашего коллегу de soulever le poignet поднять et elle est obligée de faire un effort beaucoup plus important. Я вынуждена делать значительно больше, да? Аж рука посинела. D'accord? Давай, не плeu. D'accord. Это потому что я такой сильный. Bien. Et on va justement élaborer ça. Si le paramètre mineur, c'est-à-dire Если вот этот малый параметр, то есть вот эти вот моменты вот движения, скольжения, le muscle, si tout fonctionne, и если все хорошо функционирует, то мышца va recruter une énergie включать здесь энергию, suffisante pour soulever ça. достаточно, чтобы поднять вот эту резиночку. Mais si votre paramètre Но mineur если ваш вот этот малый параметр est altéré, нарушен, le muscle, pour soulever ça, мышцы для того, чтобы поднять эту же самую va prendre autant d'énergie que si vous voulez soulever toute la table. потратить столько же энергии, как если вы подняете вот этот стол. D'accord? Avez-vous eu dans votre Были ли у вас expérience в личном des опыте difficultés à sentir сложности, sur чтобы la почувствовать, colonne например, работая на позвоночнике, des résistances que vous aviez du mal которые вам à rendre mobiles? трудно сделать, так сказать, подвижным в какие-то зоны, да? Ça vous est déjà arrivé? Ну, наверное, это как случалось. Eh bien, c'est précisément parce que le muscle, Это les muscles, именно потому, что мышца или мышцы sont déstructurés par rapport à la fonction mécanique. деструктивированы относительно той механической работе, которую они должны выполнять. Et lorsqu'on fait И une когда manipulation structurelle assistée, выполняем структуральную работу, on agit autant sur le levier мы также воздействуем на рычаг, que sur le moteur. Et le moteur, c'est le и muscle. на мотор. А что для нас в данном случае мотор или двигатель? Это мышца. On sait que Мы à знаем, cette manipulation, что при этих on va манипуляциях restituer la mobilité. мы будем восстанавливать Et je подвижность. vais vous montrer quelques techniques qu'on va travailler ensemble. И Эдуард будет показывать вам какие-то техники, которые вы будете сейчас выполнять. Mais souvenez-vous qu'en ostéopathie, Помните о том, что в остеопатии le choix de выбор votre technique, вашей de la vôtre, собственной техники, именно вашей техники, est guidé par votre diagnostic tissulaire. он будет, выбор будет подвергнут, как бы управляем тем, что вы чувствуете на ткани, какая ткань. Vous devrez tenir compte Вы également должны, конечно же, также помнить du profil du patient, о самом пациенте, о том, как он выглядит, de son environnement, помните об его окружающей среде, de son âge, о etc. его возрасте и так далее, во всех этих параметрах. Pour avoir un effet circulatoire, А для того, чтобы оказывать какое-то циркуляторное воздействие, et c'est influencer la dynamique des fluides, на динамику жидкости, et je crois que я nous avons думаю, что
discuté tout à l'heure Мы вот как раз только что, так сказать, дискутировали на тему d'une possibilité de recherche commune проведения наших совместных исследовательских работ pour mettre en évidence для того, чтобы как раз и выявить la dynamique des fluides, динамику жидкости, les fibroses tissulaires, фиброз тканей, en sachant que помня о том, что les effets neurologiques неврологические воздействия seront intégrés обязательно будут здесь тоже dans le включаться choix de la technique. и будут определять выбор техники. Alors, quand on parle de manipulation, Когда мы говорим вот о самих манипуляциях, la première chose que l'on palpe то первое, что мы с et вами que l'on peut говорим, toucher est и la peau. то, что мы можем, к чему мы прикасаемся, это, конечно, кожа. Sous la peau, il y a les aponéphroses, Под кожей у нас есть апоневрозы, on a les muscles, мышцы, les ligaments, связки, capsules капсулы et surface и articulaire. артикулярные поверхности. Et chacun de ces éléments И каждый вот из этих элементов peut être une barrière restrictive. может для нас явиться барьером ограничения, ограничительным для барьера. Quelqu'un qui aurait, par exemple, été irradié, Например, кто-то, у которого получил какую-то, il va avoir une peau qui va se rétracter. у него сжалась кожа. On le voit dans la maladie du Dupuytren, en fait. Мы знаем, что болезнь вот этого Петрена Eh bien, есть la limitation du mouvement ограничение подвижности, se fait и это происходит à l'intérieur alors que l'anomalie в то время, est как dans l'homme. Eh bien, аномалия на chaque самой structure поверхности est susceptible d'engendrer une barrière restrictive. способна создать свой ограничительный барьер. C'est pourquoi on analyse le système ligamentaire en Мы fait анализируем лигаментарную une résistance en 4 phases. как сопротивление, четырехфазное сопротивление. La zone neutre, Значит, первое c'est это celle-ci. нейтральная зона, вот здесь. Amplitude des mouvements dans lesquels les ligaments. Un peu plus bas, parce qu'il n'entend pas ma voix. Ah bon. Amplitude de mouvement Амплитуда движения, dans laquelle в котором les ligaments sont связки peu résistants, voire pas résistants. оказывают малое сопротивление. La zone élastique Эластичная зона est une amplitude de mouvement это когда амплитуда движения, dans laquelle в которой les ligaments связки vont ralentir ou s'opposer à ce будут mouvement. оказывать, замедлять или оказывать уже сопротивление этому движению. L'amplitude maximale, Третье – это максимальная амплитуда. c'est ce qu'on appelle Это то, что мы называем l'espace paraphysiologique. парафизиологическим пространством. Et c'est précisément quand on manipule dans ce secteur-là que nous agissons. И именно на этом секторе мы и работаем. Et la zone plastique, И зона пластическая c'est la zone de rupture. – это та самая зона разрыва. Et on a pu modéliser, on a des confrères en France qui ont réussi à modéliser И вот наши коллеги во Франции смогли создать вот les такую ligaments модель sur связки. une traction Видите, par связки rapport à une flexion относительно флексии. du. Voyez, Видите? et là, le point de rupture. И вот происходит точка разрыва. Là, ok. Hop, le point de rupture. Видите? Дальше разрыв. Pourquoi donc les Почему? techniques structurelles assistées? Почему, как он называется, структуральные ассистированные техники? Вот так дословно они называют. Eh bien, ceci est le mouvement normal. Вот
нормальное движение. Ceci Это est le mouvement que l'on peut pousser движение, которое jusqu'à la barrière motrice довести вплоть до двигательного барьера. et la barrière anatomique А вот анатомический est барьер une caractéristique que nous avons tous характеристика, которая существует у нас всех, et qui est variable d'un individu но à l'autre. которая меняется от одного человека к другому. Eh bien, dans les techniques structurelles assistées, Натуральных техниках nous voilà chez l'adulte comment il est. C'est-à-dire, voilà, chez l'adulte, c'est ce format-là. вот при вот такой вот формуле, вот как мы говорим, Alors que chez l'enfant et l'adolescent, и у подростков l'espace, la Вот zone de это mobilité passive пространство или зона пассивной est beaucoup plus подвижности étendue, более вытянута, mais l'espace но вот это paraphysiologique парафизиологическое пространство est particulièrement serré. очень узкое, очень сжатое. Et lorsque l'on est И en когда compression, мы вводим в компрессию, que ce soit ici будет ли это здесь ou ici, или здесь, vous redonnez то вы придаете un espace paraphysiologique парафизиологическое beaucoup пространство, plus important значительно более такой dans выраженное, lequel vous ne pourrez pas вы не можете aboutir à une rupture. привести уже, вы не можете прийти к разрыву. Alors, il me faudrait maintenant pour illustrer, Чтобы вам проиллюстрировать donc je vais demander à quelqu'un, сейчас кого-то. ce qui fait que la technique manipulative Значит, итак, вот эти манипуляционные техники, nécessite une они grande maîtrise требуют очень хорошего des paramètres мастерства и знания параметров, вот этих минимальных параметров, et c'est ce qui est très difficile, c'est pas facile. что очень-очень сложно для понимания, для усвоения. Parfois, on fait des techniques en compression, Иногда мы выполняем с вами техники в компрессии, ce qui va nous donner l'illusion que l'on нас contrôle создает иллюзию, la manipulation. контролирует нашу манипуляцию, Et en fait, а на самом деле la seule единственное, chose qui va permettre, c'est de savoir единственное, si что précisément vous может avez des questions. единственное, что позволит развиваться дальше, это понять, есть ли у вас вопросы. Je ne suis pas sûr de l'orthographe. Но tout à fait correct. Tout à fait correct. Bien. Il me faudrait quelqu'un de courageux. Кто это? Он говорит, одного, но смелого. Знаете, да, одного смелого. Je vais simplement démontrer au début, qui va rester comme ça pour le moment, Пока может быть отдельно. le centre de gravité. Потому что мы бежим за центром нашей тяжести. Si je modélise, Если я сделаю, как бы смоделирую, voilà, notre ami, да, ici, on voit que les appuis мы peuvent être как бы мы сравниваем, да, вот так он сидит. plus sur un côté que Видите, sur у l'autre. него может быть Et ça va avoir des incidences pour le regard. S'il est comme ça, и peut это faire может ceci. оказывать свое воздействие на наш S'il est comme ça, взгляд, да, направление d'être нашего comme взгляда. ceci. Et il y a une chose que l'on montre chez nous aux étudiants de première année, Мы обычно студентам первого курса qui les impressionne beaucoup, что он говорит, их очень сильно впечатляет, avec le sentiment и у них возникает que чувство, что celui qui fait la démonstration тот, кто делает est un демонстрацию, véritable magicien. что он какой-то маг. Je vous rassure, Но я вас уверяю, что je suis un très mauvais magicien. я плохой волшебник, плохой маг. Si je demande Если я попрошу, вот, de tenir le bras comme ça, et moi je vais вот так вот, appuyer sur son bras, и comme ceci, Renard будет vous allez
de me résister. Il faut qu'il А me ты résiste. сопротивляйся его давлению. Je vais avoir une impulsion, allez-y. Ну, давай. Voilà. Il est en équilibre. Видите, он находится в D'accord. равновесии. Instant. Je vais lui demander la Такое même chose устойчивое равновесие. А теперь я avec хорошо le bras gauche. то же самое Allez-y, делаю рукой. résistez. Давай, сопротивляйся. Et là, il est obligé, И je тогда, vais expliquer, видите, он вынужден, de prendre beaucoup plus de force ему нужно использовать уже, оказывается, больше усилий par rapport à moi. относительно Voyez? этой руки. Et à gauche, Слева. vu. Je peux prendre, soulever la tête, poser. Tendez bras gauche. Вытяни руку левую. Résistez-moi. Сопротивляйся. Soulevez. Résistez. Ah. Pourquoi? А почему? Pourquoi? Pourquoi? Почему? Потому что кривую защиту. Эти parce que je suis pas équilibrée, parce que je suis... En fait, il est à gauche, Поскольку он en déséquilibre, слева, у него есть... et c'est pas qu'il a moins de force, И не потому, что у него там мало силы в руке, mais c'est qu'il court après son centre de gravité, но потому, что он как бы бежит за своим puisque центром. son polygone de sustentation est ici. Видите, потому что плоскость его опоры вот здесь находится, площадь, простите, его опоры находится вот здесь. Si j'observe, comment ça Если, s'appelle? Александр, Si j'observe Alexandre, если я буду смотреть на je vois Александра, que то я вижу, son что rachis его est comme позвоночник ceci, вот таким образом, да, avec как une говорится, légère torsion, и легкая торсия у него et есть, on voit и мы видим, cet élément. что он есть comme вот этот ceci. элемент таким Si образом. je palpe, Если я пропальпирую его, je perçois effectivement то ici, я вижу sur здесь, ces deux, вот на C2, une densité я чувствую Important. у него такую значительную плотность, et qui va avoir une répercussion которая обязательно вот имеет sur son rachis dorsal. на грудной отдел, влияет на грудной отдел. Alors, je vais Я буду сейчас opérer ce qu'est une technique structurelle assistée буду показывать, что такое ассистированная структуральная sur le техника rachis cervical, на mais qui шейном n'a rien à отделе, voir но что не имеет ничего avec les общего techniques с manipulatives манипуляционными que vous техниками, maîtrisez, parce que nous allons travailler dans des secteurs très très courts. потому что мы работаем на очень коротких... Je vais demander à Alexis de s'allonger sur le dos. Ложись к нему туда головой. Donc je m'assure qu'Alexis, А вы были уже non, non, ça va. Je m'assure qu'Alexis, quand je fais mes tests de translation, Я j'ai делаю bien effectivement тесты cette трансляции, résistance. я чувствую вот Alors, это сопротивление. Généralement, qu'est-ce que ferait un ostéopathe? И что, в общем, Soit il fait должен une был бы technique делать directe, comme эстафад, ceci, или же он должен avec делать вот une такую extension прямую inside, технику, remonter un petit peu vers moi, немножко поднимем monter un peu выше, vers moi, потянись. voilà, encore un peu, Еще. voilà. Moi, je descends mon centre de gravité, comme Я ceci. опускаю свой собственный Voyez? центр тяжести. Et qu'est-ce que je vais demander И à что я Alexis? тогда прошу C'est de ramener sa tête перевести голову, повернуть голову. dans l'axe. C'est lui qui va faire le mouvement, То есть ты будешь сейчас Allez-y. сам приводи голову по оси, Voilà. сам, поворот. doucement, Постепенно, давай еще. ce qui me permet Что d'avoir позволяет mon point d'application то, чтобы моя точка, моя Relâché. воздействия была здесь. Расслабься, et dans le mouvement de relâchement, и в момент расслабления я... on est sur un secteur très très court То de есть la мы manipulation. работаем на очень On n'est pas маленьком obligé секторе. d'aller То есть мне не нужно при этом делать вот таких больших движений. pousser sur ma main, Ты толкай его на руку. relâcher, Расслабься. voilà. Ok. Remettez-vous assis. А теперь сядь.
On peut. Или мука, Non, non, ils sont suspendus. Нет, вот именно они Ça va, подвешены Alexis? должны быть. Ça va, Alexis? Как вы себя чувствуете? Ça va? Tendez le bras gauche. Вытяните левую. Ok. Vous mettez la main là. Résistez-moi. Сопротивляйся. Posez. Résistez-moi. Сопротивляйся. Bien. Je souhaiterais maintenant vous montrer Я бы хотел вам показать, comment on appréhende au niveau de la colonne как мы работаем lombaire на les поясничном différents отделе, étages en technique structurelle assistée как мы на разных там уровнях выполняем вот эти ассистированные ce que техники. vous connaissez par le lemniscate. Vous savez, lemniscate c'est C'est comme chiffre. 8. Hein? Когда мы делаем за счет вот этой восьмерку описываем, да? Je vais demander à Alexis de s'allonger sur le côté droit, На правый бок. face à moi. Voilà. Alors, la première chose à faire, И первое, что здесь нужно сделать, et vous allez voir la différence entre вы увидите un разницу levier combiné между комбинированным рычагом d'un levier minimum. и минимальным рычагом. Si je demande à Alexis de fléchir cette jambe Если я попрошу Александра вот согнуть et de faire эту ça, ногу, сделать вот так, nous sommes dans un levier combiné. то это будет комбинированный Parce рычаг. qu'il y a une Потому projection что есть de l'avant ici. проекция спереди на эту зону. Donc, ce qu'il faut faire, Что нужно сейчас тогда сделать? c'est de fléchir Согнуть et de lui demander d'allonger la jambe qui est sur la table, mais pas l'autre. правую ногу, ты вытягивай. Celle-ci. Et là, vous voyez И тогда вы видите, qu'il n'y a plus, что уже нет, par rapport à tout à l'heure, вот по сравнению с cette тем, что projection sur l'avant. больше у него нет уже вот проекции впереди. Je vais donc И тогда le rapprocher un petit peu, voilà, немножко приблизься к краю. comme ceci. Et je vais donc bien sûr tester, Я буду тестировать. voilà, et je vais demander à Alexis, avec son genou gauche, А ты, de pousser sur ma jambe, левой коленом дави ему на de ногу. pousser, Дави его Voilà. сюда, на него. левым коленом. venez toucher, relâchez, Вот он говорит, идите потом. relâchez, ne poussez Теперь plus, расслабься, не дави сейчас. voilà. Venez Подойдите, placer votre main, venez, положите руку, попробуйте. comme ceci. Attention, on descend là. А он говорит, вы нажали там где-то, вы встали на это. Вы встали на это. Venez. Poussez avec la jambe, А теперь толкайте. allez-y. Relâchez, Расслабься, poussez. толкай. Vous sentez qu'on monte, c'est lui qui monte le levier. Видите, как он сам D'accord. поднимается. Et qu'est-ce qui va se passer? Рычаг. Là, je suis И что ici, будет здесь происходить? je l'amène Я globalement его vers moi, привожу к себе. comme ceci. Вот таким образом. Je lui demande de pousser sur moi, Я его прошу толкать на себя. relâcher, et Расслабиться. c'est dans le mouvement de relâchement И в момент qu'on расслабления accélère, мы ускоряем. c'est-à-dire qu'on a un mouvement У нас lent, есть медленное движение. et lorsqu'il arrête de pousser, comme Когда on dit, он прекращает j'ai un толкать, mouvement de haute vélocité у нас возникает движение высокой qui скорости. va, mouvement lent, Будет et le deuxième mouvement и второй va rattraper le premier. будет как бы догонять первый. Et c'est au moment du croisement И в des тот deux момент, mouvements qui sont dans le même sens эти два движения que la manipulation va se faire. будет Je vais demander à происходить. Alexis de se mettre sur le dos. 15 минут. On va descendre, on va la descendre la table. Encore. Bon, on va finir. Они минуты. Et je
vais Нет, demander. рисунки, когда ты даже видел. Он сказал еще раз. Je vais lui demander donc de croiser. И теперь мы просим его скрестить Voilà, руки. attention à la chemise. Soulever la tête. Même chose. То же самое. Je tourne sur son axe. Видите, он говорит, я поворачиваю по оси. Mon centre de gravité Центр est гравитации, confondu avec le sien. как бы мой слагается с его центром Et je vais гравитации. demander à Alexis, avec ses coudes, И ты comme s'il локтями, voulait le Саша, soulever doucement. как будто бы ты хочешь его, Эдуарда, Ça va? поднять. Relâcher. Расслабься. Et là, le И geste тогда вот этот жест manipulatif манипуляционный est жест très, très, très précis. будет очень точно направленным. On peut le chercher en inclinaison, Мы можем это сделать в наклоне, en rotation, en ротации, flexion, в etc. флексии и так далее. Ce qui serait peut-être intéressant pour vous, И что, может быть, было бы интересно для вас, c'est peut-être au niveau de la colonne lombaire, что касается поясничного de vous отдела, familiariser avec cette technique, потом de se familiariser, попытаться выполнить вот сейчас эти техники, car la technique structurelle assistée поскольку вот эта ассистированная структуральная est техника souvent la seule solution, часто бывает единственным решением, pour restituer la mobilité, во-первых, для восстановления подвижности, mais également но также pour que и для l'activité того, des чтобы muscles активность или деятельность qui sont мышц, sollicités которые включены au cours de la manipulation в работу в момент манипуляции, se soient contractées чтобы была pour un происходила ajustement optimal. контрактура для максимально тонкой подгонки. D'accord? Alors si vous voulez, То On va- предлагаю вам сейчас это pendant une petite demi-heure, pratiquer попрактиковать, dans les hyperlaxités. особенно в гиперэластичности. Et elle est laxe. Патология воздушной пески. Она гибкая. Vous devez défaire la contrainte d'un corps qui s'exerce Ой, sur так la ведь symphyse возникает pubienne. повреждение, может, да, на симфизе. Donc je vais lui demander dans un premier temps d'écarter les genoux. C'est ce qu'on appelle la shotgun technique. Раздвигать, да? Allez-y, Давай, écartez, fort. раздвигай, старайся, очень Encore. сильно раздвигай колени. Ok, écartez, encore. Раздвигай еще. Fort, très fort. Сильно. Ok, et je vais lui demander А теперь я de ее serrer прошу. très А fort. теперь будешь сильно Allez-y. сжимать. Voilà. Et ensuite, А теперь mettez-vous sur le côté. ложись на бок. Je monte mon levier Я делаю рычаг minimum. минимально. Allonger cette jambe-là. Выпрями эту ногу. Ceci. Да. Je contrôle Я l'antériorité. переднее положение. Je vais chercher Я la rotation de L5. La main определяю раз, sous два, la tête. три, четыре, пять, под голову руку. Son sulcus est ici. Сольку здесь. Et je vais lui demander, И я буду просить dans la руку construction, voilà, de pousser толкать будешь. avec son genou Ко- sur ma коленом. jambe. Allez-y. Коленом толкай его Et vous ногу. relâchez. Расслабляйся. Voilà. Et on l'amène. Bravo. Bien. Alors, Поэтому- maintenant, méditez. А теперь он говорит, я хочу вас оставить, чтобы вы медитировали на эту тему. Vous allez avoir au départ beaucoup d'enthousiasme. Он говорит, я уверен, что сначала будет очень много энтузиазма, Après, vous allez me détester. а потом вы меня возненавидите. Mais, Et que c'est assez longtemps que ça arrivera. et vous allez justement découvrir Вы увидите, вы откроете à travers для la себя compréhension, c'est en fait посредством понимания, c'est un dialogue что это постоянный entre диалог vous et le между patient. вами и пациентом. Et ce qui est fait sur l'un, И то, что я как бы сделала на одном ça peut être человеке, très académique, это очень может быть какой-то академический подход.
sera très anti-académique sur Но это l'autre. на другом, это может быть, как он говорит, антиакадемически. Deux règles. Но есть два правила. Respecter le tissu Прежде всего, с уважением относиться к тканям. et surtout permettre aux Прежде patients всего, позволить пациенту de s'échapper d'une technique, c'est-à-dire de pouvoir corriger une technique qui aurait tendance à lui faire mal. чтобы пациент вам подскажет, как вы должны скорректировать свою технику, чтобы она именно ему она подходила. Pour faire simple, И чтобы упростить это, vous êtes tous de très bons pianistes. вы все хорошие пианисты. Maintenant, il faut que vous deveniez des virtuoses. А теперь нужно стать виртуозами. Et il faut travailler. А для этого работать. Je vous remercie pour votre attention. Благодарю вас за ваше внимание. Merci beaucoup. Je prendrai plaisir à revenir. И мне могу сказать, что я с удовольствием к вам еще приеду.